sunt Natalia Cheptene. Aici vorbește Moldova. În acest platou aducem oameni și istorii care fac să vorbească o țară întreagă. Povestea lui Andrei Bocan începea frumos în anul 2014. Bărbatul spune că își dorea de mult un apartament în capitală. Și iată că, după mai mulți ani munciți în străinătate, visul lui era să se împlinească. Bine, mi-au arătat multe apartamente, cred că vreo 9, 10, nu știu câte apartamente le-am văzut. După aceea mi-au arătat și pe acesta. Mi-a plăcut la preț bun, 35,5. Andrei recunoaște că nu avea toți banii și a trebuit să se împrumute. Iar după câteva zile a devenit proprietarul apartamentului din Chișinău, cu acte în regulă. Când am văzut că deja documentele și de la cadastru și de la notar în mână, stăteam ca toată lumea fără grijă. Pentru că trebuia să întoarcă datoria, Andrei a decis să plece din nou la muncă peste hotare. La scurt timp însă, o veste șoc l-a ajuns din urmă. Întâmplător am aflat că e sechestrată. Nu simțit că îmi scap pământul de sub picioare, atâția ani băgați acolo, atâta sănătate, atâta tinereță și la urmă să rămâi fără nimic. Cine și de ce ar vrea să-l deposedeze pe Andrei Bocan de bunul muncit de o viață? Ce se întâmplă acum cu acel apartament? Și ce poveste îngrozitoare ascund pereții care urmau să devină casă pentru familia bărbatului? Vă spunem în această seară. Andrei Bocan este la un pas să rămână fără apartamentul în care a investit bani grei și ani de zile de muncă. Astăzi el a venit la noi să-și spună povestea. Haideți să-l întâmpinăm. Bună seara! Bună seara, Andrei! Zine, te rog, când și cum ai aflat despre sechestrul aplicat peste apartamentul pe care l-ai procurat? M-am aflat în 2015, întâmplător. Peste cât timp după procurarea? După un an de zile. Un an de zile? Da. Era totul bine? Da. Ai aflat întâmplător? Am aflat întâmplător. De ce întâmplător? Deoarece cumnat mi-o vrea să iei un credit și m-a întrebat dacă e posibil să pun în gaj apartamentul. Și acolo, la bancă, au aflat că e sechestrat. Dar tu erai gata să-l lași drept gaj pentru cumnatul tău, pentru creditul? Da, da. Știi de ce te întreb? Pentru că, cumva, aflând această poveste a ta, ai zis că, uite, ai muncit o viață întreagă, practic, ai agonisit niște bani, nici măcar așa nu ți-au ajuns, a trebuit să te împrumuți. Da, da, ai visat da. Atât de mult la acest apartament, ca după asta, uite, atât de ușor să iei o decizie să-l lași gaj pentru creditul altcuiva. Și nici măcar nu ți-e frate, e doar cumnat. Eu nici nu știam acolo cum merg procedurile, el pur și simplu vrea să facă doar documente, nu prea știam tare mult, în sensul cum... Dar tu ai fost la bancă sau altcineva? Nu, eu nu am fost la bancă. Păi, dar cum putea el să gajeze apartamentul care nici măcar nu a fost gajat? Și zi-mi, te rog, atunci când ai aflat despre sechestrul, la ce te-ai gândit? Fugea... De unde? De ce? Din ce cauză? Fugea totul de sub picioare. Cum? Dar la ce te-ai gândit? Bine, primul șoc a trecut. M-am gândit, trebuie să merg să văd ce se întâmplă, din ce cauză, care e problema. Așa, am mers la avocat. La avocat? Da. Nu, adică din Chișinău deja am făcut legătura cu un avocat ca să vedem care e problema. Dar n-ai mers la, nu știu, timp, la poliție, da, primul gând vine. Între timp am fost la sectorul de poliție de sub casă. Mi s-a spus... acolo mi s-a spus că ai nevoie de un avocat bun. La poliție? Da. Ți-au sugerat să-ți iei un avocat deodată? Da. Dar tu ai aflat până atunci care era motivul sechestrului? Nu am aflat care era motivul. Dar până la urmă care a fusese? Până la urmă a fost intentat un... cum să vă spun? A apărut primul vânzător care pretindea la acest apartament.
Tu îl cunoșteai? De la el ai cumpărat apartamentul? Nu, nu de la el am cumpărat apartamentul și așa, nu-l cunoșteam. Dar zi mai întâi, cu ce te-a atras acest apartament în general, atunci când l-ai cumpărat? Atunci când l-am cumpărat, m-a atras că era la un preț destul de bun. Era un preț avantajos? Da. Era mai mic decât pe piață? Da. Cam cu cât? Ziceai de 36.500, da? Da. Nu, 35.500. 35.500. Da. Așa. Și restul apartamentelor erau mai scumpe? Adică de la, această categorie? La banii ăștia puteai să cumperi două odăi, dar aici erau trei odăi. Dar spune-mi, te rog, acest fapt că, uite, este un apartament mai ieftin decât celelalte oferte pe piață, asta nu te-a cumva, nu te-a făcut să te gândești că ceva nu este în regulă, nu te-a pus în gardă? Trebuie să vă spun, nu prea tare m-a pus în gardă, deoarece mergea tot prin companie imobiliară, adică aș, mă gândeam că e tot, e cercetat, e cunoscut, Și tranzacția, atunci când ai cumpărat apartamentul, s-a făcut prin notar, tu după asta da, ți-ai înregistrat proprietatea la cadastru? La cadastru, da. Adică totul avem tot pachetul de documente. Din câte știu eu, acum, la moment, tu și familia ta nu locuiți în acest apartament. Nu, acum nu locuim în acest apartament. Dar unde stați? Stăm acasă la părinți. Acasă la părinți. Unde? Da. Nici măcar nu e la Chișinău, de câte știu eu. Nu, în satul Crugulic. Stăm acolo deja de cât vreme. Pentru că în apartamentul tău, pe care îl consider al tău, tu nu poți sta. Nu pot sta. În orice caz m-a convins foarte mult. Dar zi-mi, te rog, cine stă acolo acum? Acum acolo stau găzdași. Găzdașii tăi? Da. Deci tu primești bani? Da. Dar de ce nu tu stai? Sau mai bine să auzim ce ne-a spus soția ta. De ce nu vreți voi să stați în acest apartament? Hai să vedem. N-am avut încotro, deoarece ne temeam acolo Chișinău să locuim. Din motiv că fost proprietar, deja era până acum în izolator. Acum deja l-a eliberat și mi-era fric pentru bebeluș. Cu fost la închisoare și oricum mi-era fric și pentru familie și pentru bebeluș. Sunt la curent că el vrea să-și întoarcă apartamentul și de asta și ne temem. Bărbatul care ar fi băgat spaima în familia Bocan și care pretinde acum la apartamentul procurat de eroul nostru, va intra acum în platou. Să-l întâmpinăm! Bună seara, Iurie! На русском можно? Хорошо. Вот. Давайте я сразу перейду к делу. Юрий, почему, да, по-вашему, семья Андрея боится вас? Вы им угрожали? Вы знаете, я никому ничего не угрожал в моей жизни. Во-первых, сейчас мы живем якобы, то есть... 90... Вы никому не угрожали из семьи Андрея? Вообще, посмотрите на него, вы его часто видите? Только на суде его видел, и все. А до этого вы знали друг друга? Нет, вообще даже. Андрей, поți să ne confirmi acest lucru? Da, nu ne-am cunoscut. Nu v-ați cunoscut niciodată? Eu, сейчас, в данный момент, я его вижу третий раз. Третий раз в жизни? Да. Сегодня у нас в студии. Да, да, да. А расскажите, почему вы претендуете на квартиру, купленную Андреем? Не, ну почему? Я, то есть это моя, то есть, моя недвижимость, как-никак. Я там был прописан, там моя ваша семья. Да. Там отец мой, Царство Небесное, жил, моя мама, сестра. И вы в том числе? Да. Я участвовал в приватизации, как полагается. Сколько лет владела ваша семья этой квартирой? С 91-го года. Ее купили ваши родители или нет, получили? Нет, почему? Получили, то есть по... от как государства. Это было тогда, да? Да, да, да. И потом приватизировали? Да, да. И вы стали владельцами, да, полноправными этой квартиры? Да. С 91-го года? Да. То есть, получается, вы всю свою жизнь практически вот, жили... Сколько вам лет сейчас, Юрий? В данный момент мне сейчас уже 46. Мне должно было день рождения, да. А то, что, например... И вы жили в этой квартире, вы говорите, с мамой, с отцом? С отцом. Мой отец, Царство Небесное, в 2005-м он ушел из жизни. И вы жили там с мамой и с сестрой? Да. Сразу после смерти уже моего отца,
Мы, я с мамой, и сестрой. Насколько я сейчас знаю, что вот, ну, как бы семья была такая обычная, четверо человек, да, мама, папа, вы да сестра. Да. Но сейчас из всей вашей семьи в живых остались только вы. Да, как вы видите. Уже, что случилось, конечно, с вашими родными? Ну, про папу вы рассказали. Что случилось с мамой и сестрой? Мою маму убили, мою сестру тоже убили с целью того, что... Давайте, например, по порядку. Да. Давайте по порядку, Юрий. То есть... Значит, вашу мать... Да. Убили. Убили. Как это случилось? И я пришел вообще-то домой. Вас в каком году это было? В 13-м году. В 2013 так году. Я пришел домой, как полагается. Дверь была открыта. И обнаружил свою маму, то есть без дыхания. А в каком... Как без дыхания она... Ну, то есть на полу, как труп мертвый. Я, конечно, вызвал На ней сразу. Были какие-то следы насильственной смерти? Ну, не, уже потом, уже... Якобы, нет, тогда вот вы говорите, что вы ее да, обнаружили. Да, были у нее некоторые, то есть, побои на голове, видимо, то есть, кто-то ее и интенсивно и убил. Потом, конечно, уже пришло бельскопическая экспертиза, якобы я сломал ей, моей маме, 8 ребер с левой стороны и 9 ребер с правой стороны. Но там, вы? Да, якобы. Я, конечно, требовал бельскопическую... То есть, в убийстве вашей матери обвинили вас? Да. И то вы отсидели? Ну, 4 года, 7 месяцев, как видите. То есть, за убийство? Да, якобы. Мне сначала дали 5,5, но потом уже по Конституции 25-летие, которое вот было, то есть, ну, за хорошее поведение, то есть, и срезали. Уже. Вы признали свою вину? Нет, я не признал свою вину, во-первых, до сих пор... В суде вы признали свою вину, Юрий? Ну, а что поделать? То есть, если судья, например, большинство верит, у меня не было, то есть, тогда еще адвоката. Ну, знаете, как обычно выдают офисного адвоката. А офисный адвокат, она посмотрела сразу, где правда, где ложь, и она поняла, что там чисто сфабриковали. Но вы признали свою вину в суде? Был вынужден признать свою вину. Но виновным вы себя не считаете? Нет, я не считаю себя виновным, потому что я даже не совершал эту страшную трагедию. И вот. Даже сейчас, отсидев срок, вы не считаете себя виновным ни Нет, в чем? Нет, потому что я тоже думал разобраться все-таки в этой сфере. Кто убил ее, кто убил мою сестру. Колеги мои, я учиться дискутить у моей мульти дентре фошти вечинь, ай фамилией Луи Юрия. Majoritatea locatarilor din blocul lor evită să vorbească despre această familie. Dar iată ce își amintește unul dintre ei despre ziua în care a murit mama lui Yuri. Мне было все хорошо, но умер отец. Вот как умер отец, они все с катушек съехали. Было утро. Вот, он как куда-то убежал. Потом прибежал, то ли позвонил моей маме и сказал, что он убил свою мать. Он сам сказал? Да, он сам пришел и сказал, что я не знаю, что со мной, а у него были белая горячка, очень часто хватало. И... Вот, сестре некогда, видимо, было. И моя мама вызвала полицию. И его словили, он убежал где-то в горы туда. Вот, он признался, что он взял какую-то палку. Там вообще, там страшно, может, там такое было, что это ужас просто. Это соседи, которые... Ну, соседи, да. Но немножко другую версию мы услышали. Да, да, да. Во-первых, это неправда. Потому что если бы сотворил бы эту страшную трагедию, так, я бы скрыл какие-то места, то есть улики, правильно или нет? Но я пошел к соседям вызвать скорую, потому что у меня телефона дома не работал. Вот что интересно. Юрий, а у вас были проблемы с алкоголем тогда? Да, выпивал, честно. Но своей головой соображал нормально, своей головой. То есть вы уверены, что в том состоянии даже, да, как выпив? Конечно, конечно. И, во-первых, полиция, то есть когда приехала арестовать меня, они без допроса, без ничего, то есть сразу поставили наручники. Я понял, что, то есть... А как бы вы могли охарактеризовать свои отношения с вашей матерью? У вас были часто ссоры? Ну, большинство, большинство у нас были ссоры, что не вовремя платили коммунальные услуги, типа такое. А так большинство, я большинство с сестрой ссорился. А доходило до скандалов, до драк, может быть, с мамой? Ну, во-первых, когда она была жива, я даже на нее голос не поднимал. И мне, знаете... Не говоря уже о руке? А то, что, например, соседи там излагают, это хотите верьте им, хотите нет. Расскажите, что случилось с вашей сестрой. Стелла, так ее звали? Да,
Мою сестру звали Стелла, я уже был в пенитенциаре, и потом узнал... Вас уже посадили за убийство матери? Да, якобы. И я позвонил сестре и узнал, что она уже встречается с каким-то парнем по имени, фамилия Цуркан Валерий. Я ей сказал, Стеленька, то есть... Она пришла навестить вас в тюрьму, да? Да, была, навестила меня в тюрьме, приносила передачу. И вот, и хотела она потом продать квартиру. И я категорически, то есть, отказался. А почему она хотела продать квартиру? Ну, якобы, то есть она хочет выйти замуж за этого Валеру, которого до сих пор он, то есть, он в бегах. И я ей сказала, что, то есть, я не разрешаю, когда То есть, замужество было причиной ее решения продать квартиру? Да, а зачем продавать квартиру, если выходишь замуж? Ну, хотела себе создать новую жизнь. И я... То есть она пришла, то есть, ко мне в пенитенциар, чтобы я подписал доверенность. Так. Я отказался. Скажите, пожалуйста, да. А вот когда это произошло, мне интересно? В 13-м году. В 13-м году. После 4 месяца, как похоронили маму, через 4 месяца уже обнаружили мою сестру без дыхания. Где ее нашли? В доме, то есть, ну, у меня же не было, я был, то есть, пенитенциарь, правильно? То есть, угу. Ну, как по объяснению, по рассказам, мне сказали, что в доме нашли. В той же квартире? Да, в той же квартире, у него в комнате. Да. Андрей, то что я здесь спрятался? Да, держа процессу ДКС, лошадинцы, держа паркурсом афлат, да, здесь прятался. Дар пына атунч, когда я кумпарат апартаменту? Ну, вам штиут немек. Ну, ай штиут. Ну. Avocatul lui Iurie Chituroagă, care îi apără interesele în procesul de revendicare a apartamentului familiei, a decis să afle toate circumstanțele morții surorii clientului său. Stella, care avea doar 32 de ani, s-a stins subit la doar câteva luni după moartea mamei sale, în timp ce fratele ei tocmai a ajuns după gratii pentru omor. Și iată ce fapt i-a trezit suspiciuni avocatului. Cauza decesului este intoxicația alcoolică. În sânge au depistat 8,7 promile de alcool. Asta pentru mine a fost ceva suspect, deoarece cunosc că 8,7 promile, asta sunt două, dacă nu chiar 3 doze mortale pentru o persoană de gen feminin care cântărea poate 50 de kilograme. 8,7 промилле. Да, это какая-то вообще это примерно, убийственная доза. Да, это я такого не слышала. Четырехдозовая лошадиная, типа такое. Она должна была 4 раза упасть в кому и 4 раза должна была проснуться. А Стелла выпивала? Ну, она пиво могла выпить, и там и джин-тоник, фестиваль. Во-первых, она еще работала кондукторшей на 28-м автобусе. Угу. И вот, а там хочешь не хочешь, например, вот же, например, с перегаром не допустит на линию, правильно? Ну да. И наверное. Вот она и утром и шла на работу, как полагается, как девочка. А так по вечерам она могла себе позволить, например, джин-тоник или пиво, правильно? Deci, chiar это consum în propriu-zis de alcool, în așa cantități, în așa doze, persoana fizic nu putea să-l consume. Pentru că este, să zicem, cazurile astea când persoana intră în comă alcoolică, se începe de la 2 promile în sus. Deci, dar având în vedere metabolismul, fiziologia, particularitățile corpului, greutatea, tot inclusiv în cumul, 8,78 am auzit, da, pare-mi-s, este consider o doză care... Oriceva au încurcat, poate, la efectuarea expertizii, dar să consumi alcool ca să ai așa o cantitate de alcool în sânge este practic ireal. Nu știu cum ar fi posibil așa ceva. Perioada îndelungată de consum, adică consum 2 zile, 3 zile la rând. Юрий, я вернусь к вам. Скажите, да, пожалуйста, а когда вы в последний раз говорили со своей сестрой? Это как раз вот то, о чем вы нам рассказали чуть раньше? Во-первых, я с ней разговаривал последний раз до смерти. Это примерно как вот неделя прошла, летом это было. То есть примерно за неделю до ее смерти? Да, да. И она со мной трезво, как нормально и общалась. Во-первых, если она была бы в нетрезвом виде, ее бы на свидание бы не пустили. Могу сказать, что я проинформирован, что у нее именно в желудке нашли. То есть не в печень, не в крови, а в желудке нашли. То есть
весь этот алкоголизм, который и заливали. То есть так и остался там внутри. Понятно. Сам... Скажите мне, пожалуйста, о вашей последней встрече. Она была какой-то необычной, поведение ее? Нет, то есть помните? Она, то есть спешку хотела, чтобы я побыстрее даже в пенитенциарии, чтобы я подписал ей доверенность о купле-продаже квартиры. Вот так прям быстро-быстро? Да. Я говорю, для чего ты так решила? Она говорит, я вот хочу все, я хочу выйти замуж. Я говорю, за кого? А этого, который, с кем она жила, с жителем, я его вообще, то есть, не видел. А вам она ничего не обещала? Нет, нет. Вот, хорошо, вы продаете, она как бы продает квартиру, да? Да. А вам-то с этого что? Я ее спросил, она говорит, я продам квартиру, и твою долю, например, я тебе поставлю, то есть, ну, как на счет, типа такое. Я говорю, я ничего не продаю, и все. А без вас она квартиру не могла продать? Не, не могла, потому что... И вы уверены, что вы ничего не подписывали в тюрьме? Сразу я, после смерти моего отца, я... Взял маму, сестру и пошли в нотариус. И на маму поставил 50% из квартиры, то есть, ну, долю. И по 25% мне и моей сестре. И все. Ну и после смерти матери, как бы, вы владели квартирой напополам, да? То есть с сестрой. Вы остались только вдвоем? Да. Люди передали. Если ты не подписываешь, то есть, купли-продажи квартиры, то есть на твоих плечах поставили то же самое смерть твоей сестры, как поставили смерть твоей матери. Cum poate un notar sau cine a semnat acolo, deci fără acordul persoanei care are o treime, semneze contractul de vânzare, cumpărare. А кто-то вам предлагал продать квартиру? Да, могу сказать, что до смерти моей матери ко мне пришел бывший участковый. Povestea lui Andrei Bocan începea frumos în anul 2014. Bărbatul spune că își dorea de mult un apartament în capitală și iată că, după mai mulți ani munciți în străinătate, visul lui era să se împlinească. Cum nu vrea să iei un credit și m-a întrebat dacă e posibil să pun în garaj apartamentul. Și acolo, la bancă, au aflat că e sechestrat. Tu ai aflat până atunci care era motivul sechestrului? A apărut primul vânzător care pretindea la acest apartament. Tranzacția, atunci când ai cumpărat apartamentul, s-a făcut prin notar, tu după asta ți-ai înregistrat proprietatea la cadastru? La cadastru, da. Adică avem tot pachetul de documente. Acum, la moment, tu și familia ta nu locuiți în acest apartament? Nu, acum nu locuim în acest apartament. Pentru că în apartamentul tău, pe care îl consideri al tău, tu nu poți sta. Nu pot sta. Acum acolo stau gazdaș. Почему вы претендуете на квартиру, купленную Андреем? Не, ну почему? Я, то есть это моя, то есть, моя недвижимость, как-никак. Я там был прописан. Сейчас из всей вашей семьи в живых остались только вы? Да. Мою маму убили. Потом, конечно, уже пришла бельскопическая экспертиза. Якобы я сломал ей, моей маме, 8 ребер с левой стороны и 9 ребер с правой стороны. В убийстве вашей матери обвинили вас? Да. И вы отсидели? Ну, 4 года, 7 месяцев, как похоронили маму. Через 4 месяца уже обнаружили мою сестру без дыхания. Скажите мне, пожалуйста, о вашей последней встрече. Спешку хотела, чтобы я побыстрее даже в пенитенциарии, чтобы я подписал ей доверенность о купле-продаже квартиры. Haideți să vedem ce își amintesc despre ultimele săptămâni din viața Stelei Chituragă, foștii ei vecini. Atenție la ecran. Так у Стелы лучше проедет 2 боец. У троих еще максимум, ну, один из школу. А я просто не ж боец ешьте. Ну, что ты дешевле у вас, что он шел, что он тут Стела. Ты так там разут фашил курацом, ты тут у Стела был с... Trăiască, ia și-a bucuras, fericit, fata asta, de mie, tăi, tu mergi, mă des, facem și ea, tăi, și ea. Deci noi ne bucuram pentru dânsă. De la început era atât normal. Vă spun, da, peste în timp oricare, Stela nu mai ieșe din apartament. Și în frunte, într-o zi, noi venind acasă, m-a auzit că cineva gemi în apartament. Și soțul zice că e gemi ori pe pată, ori pe ușiță. Dar e o... Он так боится, по ящиками, девятка. Девочки, что такое ящик? Когда скис ей уши обсуд, я рау ящик, девятка, надышь. Ага.
Și ei o adăpată cu el, ei te-am era ieși, te mai făcut expertiza asta în miercuri legal sau ce cum spuneți pe alea. Și eu am depistat că ei m-au trăvit de alcool. M-au avut aproape ei. Fiindcă ei din cap mea de timp, dar o returnam. Returnam și am murit. Юрий, расскажите, пожалуйста, будучи в тюрьме, как и от кого вы узнали о смерти сестры? Пришел на свидание ее сожитель. Вот тот сожитель, о котором она вам рассказывала. И жених, вот, да? Да, якобы. И только тогда на свидании, я вообще-то... Что он вам сказал, когда первый пришел? Первый раз его увидел, и он мне, вот что интересно, он мне сказал. Люди передали. Если ты не подписываешь, то есть купля-продажа квартиры, то есть на твоих плечах поставили ту же самую смерть твоей сестры, как поставили смерть твоей матери. А как вот это вот, могло вот так вот быть интересно, да. Возможным, если вы были в это время в тюрьме? Ну да. И именно он вам сообщил о смерти сестры? Да, он мне сообщил, что... Вы помните, как это вот было? Да, приходит незнакомый человек, ну, говорит, вот как ваша с вами сестра я вижусь, умерла. Вот то же самое я с ним и общался. А что он вам сказал, в принципе, про смерть? Я даже не поверил, что якобы... Я думал, может быть, какая-то инсценировка, то есть, знаете, как обычно, то есть она послала там, и, чтобы сказать, что якобы она умерла. Я даже не поверил. А вы могли такого ожидать от своей сестры? В жизни все бывает. Вы ему поверили в то, что Стелла умерла? Я ему не поверил. Когда вы узнали о том, что это подтвердилось? Узнал, что она действительно в морге, некому ее хоронить, когда пришли уже с департамента офицерного учреждения. Это позже было? Да. Через 3 дня. После свидания этого с этим, с Сурканом Валерием. И вам сообщили, что она... Сообщили, что некому... И кто ее в итоге похоронил? И в итоге моя тетя приехала с Украины, сестра моей матери. Угу. И они занялись похоронами? Да, и они занялись похоронами. Потом, после этого, моя тетя была вынуждена прийти ко мне на свидание. Уже узнала, что якобы квартира уже продана в 2010 году. Подождите, мне вот еще один момент меня интересует. А с вот этим вот Валерием Цурканом вы еще когда-нибудь встречались? Да, я потом с ним встретился глаз на глаз. В пенсионере номер 4. Его посадили, не знаю, за что там. Вы в тюрьме с ним уже встретились? Да, уже в тюрьме уже с ним встретился, то есть в пенсионере номер 4. Будучи кем? Сокамерниками? Нет, уже. По территории, знаете, как обычно, то есть, ну, по тюрьме. Ну, можешь ходить, тоже правильно. В тюремной робе был, да? Да, да, да. И... А вы его знали или он вас узнал? Пришел мой адвокат и в штабе мне сказал, что Юра, будь осторожен, потому что на твоей территории послали, то есть этого Валеру, который... Прям послали? Да. Прям верите в такую теорию заговора? Я вообще-то не поверил, но да, там некоторые люди, которые были начальник тюрьмы, он уже понял, что к чему. То есть и уже хотели меня, нет-нет, то есть этапировать на другую, то есть тюрьму. Какой была эта встреча? Вы его искали, как бы? Вы уже вам сообщили, что да, он есть в тюрьме? Не сообщили, что так. он есть, и потом я его нашел. Вы общались с ним? Да, я его спрашивал еще один раз. Будь любезен, расскажи мне, пожалуйста, события, которые перед смертью моей сестры. И он мне потом мне объяснил, рассказал всем какую-то историю. Какую историю он вам рассказал? Ну, то есть, что он утром проснулся и пошел на работу, и якобы он, когда пришел обратно домой, она была уже, то есть, не, то есть, ну, без дыхания. Я ему потом а почему показал... вы не поверите, не поверили ему? Могу сказать, что я видел по телосложению его и видел по его образ жизни, что вам могу сказать, что... Это не тот человек, в которого да. Вы могла бы влюбиться Стелла? Да, да, да. Вам так казалось, конечно. Да? Конечно. Он просто ее забаламутил и чисто вам могу сказать, что он очень много что-то знает этот Валера, но он сейчас в бегах, в Италии. Este o istorioare, probabil, repetată de mai multe ori de către dumnealui și povestită, probabil, la mai multe persoane despre cele întâmplate cu dumnealui și familia dumnealui, fiindcă se observă un automatism, să zic așa, în cele spuse și o încercare de a fugi de la anumite lucruri unde necesită, că nu credeți ceva, unde necesită o detaliere. Asta este părerea mea personală. Ce nu credeți? Ce anume vă trezește suspiciune? Poftim, anume metoda și modalitatea de expunere și accentuarea pe anumite momente și încercarea de a fugi de altele. Юрий, а вам кажется, что вашу сестру убили? Да. И даже, во-первых... Почему вы так считаете? Даже следователи, которые с прокуратуры, потому что взялись некоторые люди, которые с генеральной прокуратуры, с тех начал мая 73, там следователи взялись, и опять подняли это дело по поводу смерти моей матери, по поводу смерти моей сестры. Нет, она, вот да. Тогда,
Когда вы узнали о смерти вашей сестры, вам это показалось подозрительным или... Да, я... О чем вы тогда подумали? Просто... Вы знаете, например, что я подумал. Пару дней вообще ни с кем не разговаривал. Думал, как дальше жить буду. Вот это. А вас насторожило то, что вот этот Цуркан, когда пришел, сообщил вам о смерти сестры, что он сразу начал говорить о квартире? Да, это вам говорю, что, например, я уже понял, что... А вам за свою жизнь не было страшно? Ну вот, получается, мать убита, вы говорите, что не вы ее убили. Ну потом, да. Странная смерть вашей сестры, молодой. Так вот это, то есть потом я уже думал всякую глупость про меня, что я следующий. Вот это вот. Но потом, когда еще пришла моя тетя тоже на свидание и сказала, что якобы квартира уже продана, и показали бумагу, что мы продали квартиру в 2010-м, это вообще уже... А вы подозревали вот Валерия Цуркана, что вот он может быть в этом замешан как-то? Да. Или с самого начала? Могу сразу сказать, что когда моя сестра сказала, что познакомилась с таким-то парнем, я сразу мне по сердцу, то есть как будто ёкнуло что-то, я ей сказал, что избавься, пожалуйста, от него, потому что, то есть, чуешь что-то неладное. Была такая интуиция, да? Да, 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 да. Ну вот так, что нам удалось узнать об этом человеке, внимание на экран. Valeriu Țurcanu este unul din cei doi bărbați din anturajul Stelei, despre care povestesc foștii vecini ai familiei Chitoroagă. Acest fapt este confirmat și de documentele din procesul penal intentat pe faptul decesului Stelei. În 2013, Valeriu Țurcanu avea 24 de ani. Fiind audiat în calitate de martor, el le-a declarat anchetatorilor că locuia în concubinaj cu Stela, care pe atunci avea 32 de ani, de aproape o lună. Țurcanu le-a mai povestit polițiștilor că în seara dinaintea tragediei, Stela ar fi lipsit de acasă și ar fi revenit abia la ora 2 noaptea. În continuarea depozițiilor sale, Țurcanu pare să se încurce. El afirmă că în ziua dinaintea tragediei, Stela ar fi cumpărat alcool, iar la ora 12 noaptea ei deja dormeau. Dimineața trezindu-se, el ar fi găsit-o pe Stela fără suflare. Pe parcursul cercetărilor, Valeriu Țurcanu nu a avut un alt statut decât cel de martor, asta deși cu doar 3 luni înainte de moartea Stelei Chitoroagă, el a fost condamnat pentru cauzarea de daune materiale în proporții deosebit de mari prin înșelăciune sau abuz de încredere, dar și pentru confecționarea, deținerea, vânzarea sau folosirea documentelor oficiale sau a sigiliilor false. Ofițerul de urmărire penală de la Procuratura pentru combaterea crimelor organizate și cauze speciale mi-a spus, nu cunosc cu precizie, dar așa mi-a informat, că Țurcanu în luna noiembrie 2019 a fost condamnat în altul dosar de acum cu pentru iscrocherie pe 20 de ani de închisoare. În momentul de față, el se află în Italia la mama sa. Oricum, el e în căutare, informații veridice și din sursele care dispun, adică se află în Italia la mama sa. Mie trezesc întrebări anumite împrejurări legate de, iată, persoana asta lui Țurcan și modul în care el a interacționat cu Iuni, da? Fiindcă e foarte straniu cum la distanță foarte scurtă de când el este condamnat și puțin este arestat, Țurcan interacționează sau intră în interacțiune cu sora lui. Și nu știu, acest Țurcan a fost la o întâmplare sau poate a fost... Iată, această circumstanță, eu cred că ar merita sau se merita în cadrul cauzei penale să fie investigat suplimentar, de văzut. Poate Iurie cu Țurcan se cunoșteau sau poate prin intermediul careva alte persoane. Cred că e o chestiune importantă de lucidat. Pentru mine importantă e altă chestie. Vine Țurcan, spunem că vine la instituția penitenciară. Vine să ceară de la Iurie semnătura. Iurie nu putea până pune semnătura să intre în moștenire. Că a murit, el era unicul moștenitor după decesul surorii. Sora avea o treime. Deci treimea asta de moștenire cineva trebuie să intre în moștenirea ei. El fiind în închisoare neștiind din spusele lui. Eu n-am fost acolo, slava Domnului, nu știu. Din spusele lui el nu a intrat.
cum poate un notar sau cine a semnat acolo, deci fără acordul persoanei care are o treime, semneze contractul de vânzare, cumpărare. Iuri, a de smerți vaših родных, vă когда-нибудь вообще намеревались продать эту квартиру? Вообще даже не думал. Мама, сестра, может быть, вместе? Не, у сестры и у матери были там желания якобы продать квартиру, так, и мне купить чисто, вот, например, вот, в общежитии, то есть... Комнату? Комнату, да. Но я категорически был против, это раз. И потом... А кто-то вам предлагал продать квартиру? Да, могу сказать, что до смерти моей матери ко мне пришел бывший участковый. И предлагал, чтобы я квартиру... То есть он меня позвал в коридоре. И как вы думаете, он говорит, вот у вас долги за квартиру. Я говорю, ну и что, мы разберемся за с нашими долгами. Я говорю, а какие мысли? Он говорит, если хочешь, например, вот, за 20 тысяч евро, чтобы продать трехкомнатную квартиру. Я говорю, так подожди секундочку, у меня мама, сестра, туда-сюда. А он, что мне предъявил этот участковый, говорит, что, ну, твоя сестра туда-сюда, она может жить у своего, якобы там, ну, возлюбленного, сожителя. А твоя мама, то есть, подумай сам, что к чему, будете жить якобы вдвоем. Что интересно, что моя тетя, когда похоронила, пришла, то есть, и похоронила сестра моей матери. То есть, сам участковый вам предлагал квартиру? За 20 тысяч? Да, за 20 тысяч. Всего лишь. И что интересно, что моя тетя с Украины, которая сестра моей матери, пришла, то есть, и похоронили маму, моя сестра была жива. И этот участковый опять появился, то есть, и моя тетя услышала опять же предложение, то есть, у этого участкового, чтобы моя сестра продала уже ему квартиру. Моя тетя, например, вот слышала то же самое. То есть тот же участковый пришел потом к вашей тете с таким предложением, как бы уговорить вас, да? То есть я уже был в пенитенциаре, был уже закрытый, понимаете, но моя сестра была жива. И, ну, знаете, как обычно, то есть после похорон же тетя там осталась еще на пару дней. Так. И он пришел вечером, то есть моя тетя услышала, что кто-то позвонил в дверях, открыла, то есть этот участковый. То есть, не знаю, он был либо по форме одет, либо по-граждански, потому что меня не было. И она говорит, что он предлагал якобы, чтобы моя сестра продала квартиру ему. А мы вот фарты мультиказвари, спешкари куноск, куноск досарли, кантануми секторишти, împreună cu reprezentanții селурлор, împreună cu нотари, împreună cu judecători. Iată așa de поседал... stăpânii de apartamente, după spatele lor. Și lumea încă trăia acolo în oarecare timp, pe unul cineva dispărea, dar ei nici nu știau că deja documentele sunt făcute pe alte persoane. Iată, au fost așa cazuri foarte mult, eu cunosc. Așa că vă vine aici, să credeți tot ce spune eroul nostru. Așa că îl credeți pe eroul nostru, din câte înțeleg. Știți, cam îl cred, dar și cam am și eu suspiciuni în adresa lui. Dacă nu s-a clarificat el, poate cu atunci cu sectoristul. Sectoristul. Da. Și în această legătură, o să-l întreb pe eroul nostru. Iurie, voi, când a uznali că quartira, în care voi jili, care vam iacăbă prinădlejala, a cazalăs prădana? Уже после похорон, моя тетя приехала похоронить... После похорон сестры. Сестры, да. Моя тетя пришла. В слезах я был на пенсаре номер 13, ну, где вот... И она пришла на свидание и спрашивает: Юра, вы кому-то продавали квартиру? Я говорю, да нет, не дай Боже, никому не продавали никакую квартиру. Она говорит, вот так и так, вот потому что проинформирована... Она была проинформирована, что квартира якобы была продана в 2010-м. Там вообще, то есть, ни моей подписи, ни подписи моей матери купли-продажи. То есть, вы узнали от своей тети на свидании? Да, через сколько, через какой промежуток времени после смерти сестры? Ну, где-то около октябрь-ноябрь, где-то так. Потому что через пару... А сестра? То есть, сестру уже похоронили. Умерла? Да, когда? Да. В августе. То есть в августе вы хороните сестру, да, получается, и в ноябре вы узнаете, что квартира продана. Да, где-то так. И вы уверены, что не давали согласия на продажу этой квартиры? Вообще, никогда. То есть, даже подписи, там, которые я видел, подписи. Вы уверены в том, что вы никогда не давали своего согласия на продажу квартиры, нет, ничего не подписывали? Никому я ничего не... То есть, никогда? Никогда. А в этих документах,
про который вы говорите, по продаже квартиры? Да, там подписи, там подписи, которые даже не совпадают ни с подписью моей сестры, ни с подписью моей матери. А вы начали что-то говорить, что квартира была еще продана в 2010 году, да, якобы с бумагами с задним числом. Понимаете, представляете себе? То есть с 2010 до 2013 года кто платил коммунальные, если я жил, то есть вместе с семьей? Мама, сестра, я. Платили Давайте за свет. Мы послушаем, да. Что говорит ваш адвокат об этом контракте по купле-продаже квартир. Внимание. Deci, după refuz lui Chitoroagă să-i facă o procură pe Țurcanul Valeriu, deci a apărut și acel contract din 2010. Era contract din 6 februarie 2010, însă a fost înregistrat la Oficiul Cadastral Teritorial Chișinău doar în luna noiembrie 2013, adică după ce Chitoroagă Iuri a fost condamnat definitiv la 5 ani și 6 luni privăziune de libertate. Da, de fapt, se spune că trebuie în 3 luni de zile să fie înregistrat drept de proprietate, dar din momentul înregistrării la organul cadastral, drept, contractul sau proprietatea devine deja, adică proprietarul intră de fapt și de iure în drepturi. Dar eu vreau să-l întreb pe domnul... Nu, dar nu vi se pare suspicios că... De fiecare dată există motiv. Ar fi fost încheiat un contract de vânzare-cumpărare în 2010. De ce se întâmplă că abia în 2013 el practic este înregistrat? S-au vrut să ascundă acest S-au întâmplat deseori diferite cazuri și noi nu putem să spunem că ăsta este cazul clasic. Oamenii vin, noi avem o migrație foarte dezvoltată când ei vin și reușesc doar să semneze contractul notar, după care pleacă peste hotare, se reîntorc peste 2 ani de zile și îl înregistrează la organul cadastral. Deci asta nu este un impediment. Ca să înțeleg, niște termene legale de limită în acest sens, nu ar exista. Nu, trebuie să spunem un lucru. A fost când era obligatoriu 3 luni. Vorbim de perioada dintre 2010-2013. Până la adoptarea codului civil din 2003. Când a fost adoptat codul civil în 2003, termenul a dispărut în genere. Puteai să-l înregistrezi când vrei. După care a urmat adoptarea legii cu privire la cadastru, și în lege s-a introdus. Și ca perioada asta de timp, oamenii au folosit-o poate și peste 3 ani, poate peste 4 ani. Dar acum este regulată problema, deci este termen, trebuie să înregistrez. Dar ați întâlnit deseori astfel de situații? Când, iată, un proprietar, să zicem, un cumpărător de bună credință, lasă, iată, înregistrarea pe nu știu câți ani mai târziu. Motivele pot fi diferite. Asta este cert și noi nu putem cumva să impunem oamenii. Există norma care trebuie respectată, dar eu am o întrebare față de dumnealui. Скажите, пожалуйста, а где вы хранили ваши документы права собственности в квартире? Одни бумаги были дома, а вторые бумаги были у нотариуса, там, где вот мы сделали, то есть доверенность. Потому что так Вы сделали доверенность? Нет, то есть, ну, как говорится, вот после смерти моего отца я поставил 50% на мою маму, 25% на мою сестру и 25% на меня. Вопрос в другом. Кто мог знать в квартире, где хранятся ваши документы права собственности? Знала и мама, знала сестра, знала друзья и я. Ваши приходили в квартиру? Кто? Ваши друзья приходили в квартиру? У меня так большинство к сестре приходили. То есть вы, подружки, да. Юрий, вы уверены, что в 2010 году вы никому не продавали эту квартиру? Нет. И об этом речи не могло бы быть? Конечно. Итак, вы узнаете в 2013 году, будучи в тюрьме. Да. В ноябре, после смерти вашей сестры. Да. О том, что ваша квартира продана. Кому была продана квартира? Человеку, который вот без паспорта. Как звали человека, которому была продана ваша квартира в 2013 году? Дедульников Алексей. Дудников Алексей. Дудников Алексей, который потом... Вы после... о нем знали что-нибудь? Не, вообще. Вы его когда-нибудь видели в жизни, слышали до тех пор? Полностью вообще его не знал, потому что он даже шел без паспорта. Он как, ну, типа как бомж он был. Вы узнаете... У адвоката при каких обстоятельствах? Узнал. Ага. То есть вы решили разобраться с квартирой, да. И для этого наняли адвоката. Да, и вот именно он и выяснил в первую очередь, кому была продана квартира в ноябре. Совершенно верно.
Iată ce detalii au ieșit la iveală când de cauza lui Iurie s-a apucat avocatul. Detalii care indică asupra unor urme criminale în toată această istorie. Prin interpelare am primit, a fost numit expertiza grafologică, prin interpelare la poliție am primit o copie a raportului de expertiză care confirma că acel contract este, semnăturile lui Chitoroagă Iurie sunt falsificate. Eu consider că aici e o excrocherie pusă, o schemă pusă bine la cale, bine gândită, până ce erau vii, n-au fost registrat la cadastru documentele, adică i-a vândut apartamentul ca să nu știe, în caz de ce să nu afle. Și apoi s-a început cu dânsul cei ce s-a început. Cam nu înțeleg care totuși are vreo vină reală, domnul, în ceea ce s-a întâmplat cu mam sau a fost cu cineva el în înțelegere sau nu, prin ce fi, dacă nu cunosc materialele dosarele, nu pot să spun. Foștii vecini ai familiei Chitoroagă își amintesc că la scurt timp, după moartea Stelei, sorei lui Iurie, pe la apartamentul lor s-au perindat mai multe persoane dubioase. Spune el noapțele pe încă cartierul ăsta și tremuram de frică. Au fost doi băieți trimași tot de pe la să facă ordine că să-l poată arăta și să-l vândă. Ei arătau niște fete așa strani cu bandiță. Mă temem să stau singur în apartament. Soțul ducea la lucru, băiatul la școală și eu rămâneam singur cu copil mic în casă. Că ei când au dus de aici vreo 5 mașini, care mi-a zis că de astea mai au dus cu când au eliberat apartamentul. Tot bandiți și tot încărcau și dușeau de aici. Și iată ce s-a putut afla despre Alexei Dudnikov, misteriosul cumpărător al apartamentului care a aparținut familiei Chitoroagă. Numele Alexei Dudnikov figurează în calitate de cumpărător în contractul de vânzare-cumpărare a apartamentului familiei Chitoroagă. Dudnikov ar fi plătit pentru acest imobil aproape 20.000 de euro. În realitate, cetățeanul Alexei Dudnikov, născut în anul 1978, era un om al străzii, iar buletinul de identitate i-a fost perfectat cu doar o lună înainte de tranzacție. La sfârșitul anului 2013, la scurt timp după ce s-a aflat despre vânzarea apartamentului, avocatul lui Iurie Chitoroagă a reușit să obțină un mandat de căutare a lui Dudnikov. Deci Dudnikov e în căutare, cei de la sectorul de poliție, de la Buiucani, îl rețin în stare de ebrietate, îi fac proces verbal de contravenție și îi dau drumul. După acest incident, Alexei Dudnikov parcă a intrat în pământ. Abia peste un an, numele lui Dudnikov a ieșit din nou la suprafață. De această dată, în statisticile celor de la morgă, corpul lui nesuflețit ar fi fost găsit în stânga Nistrului. Am obținut un certificat de deces în luna noiembrie 2014 al lui Dudnikov, în urma unei boli de ciroză de ficat. Era evident că Dudnikov era prima persoană în lanțul cerstor evenimente și el ar fi lichidat. Domnul Dudnikov a fost folosit de cineva, posibil chiar și de polițiști, a fost folosit și apoi când au văzut că ceva e buba, au scăpat de el. E clar lucru că nu Dudnikov, care era un boschetar, nu el a procurat. El a fost numai folosit ca să figureze în documente, ca pe urmă să fie un proprietar nou, cu conform legii, добросовестный покупатель. Юрий, вам известно что-либо о нотариусе, который заключил эту сделку, заверил ее? Я даже проинформирован, что даже нотариус нет в живых. Не знаю почему. Влад, что случилось? Я взял для тебя апартамент, и как мне дал афару на апартамент? Я что сделаю? Мы департи, что с интерплен? На который он спонит, что я скажу тебе на чей аж барк спринешьте, что я скажу тебе шалат, что мерчим на инстанции, луптем. Как был проинформирован, что моя квартира в течение одного месяца была квартира продана три раза.
Uite, pentru a demonstra că ai fost un cumpărător de bună credință, ceea ce vrei să demonstrezi în fața instanței, noi îți propunem să treci testul la detectorul de minciuni. Ai fi de acord?